Кто от тебя в восторге? Давай посмотрим вместе новый расклад Таро для мужчин. С вами Вика. И как всегда настраивайтесь на расклад. Для энергообмена ставьте лайк, подписывайтесь на мой канал, делитесь видео с друзьями. И смотрим, в каких энергиях вы находитесь. Ну а самые стойкие, кто досмотрит это видео до конца, получит маленький совет от Таро. Итак, в каких вы энергиях? Ой, мальчишки, а что ж такое? Характер-то подизменился, да? У многих стал характер более жестким, может быть, более вспыльчивым, более таким, хладнокровным, таким жестковатым, да? С чем это связано? Мы не будем углубляться в прежние ваши отношения, скажу коротко. Ваш характер подиспортила одна определенная женщина. Хотя, поскольку это общий расклад, да, у кого-то может проиграться, что несколько женщин в процессе жизни, да, подиспортили вам характер. Все вот эти сложности, которые вы переживали, да, а у вас их было предостаточно, в вашей жизни было столько конфликтов. Мне кажется, что женщины, которые были, ну, либо же у кого-то сейчас еще есть эта женщина, да, если вы еще в отношениях, может быть, то вот как-то женщины больше вас напрягают. Ну да, конечно, поначалу там вроде бы все хорошо было, конфетно-букетный период, но потом, знаете, я не знаю, ну это просто и смех, и грех, но хочется сказать, что у вас от женщин все проблемы по жизни. Вот есть такая фраза, да? Давайте сделаем опрос, ребят. Вот напишите, вот у вас это реально было так, что многие ваши житейские проблемы от женщин. Пишите все и каждый, не забывайте. Вы человек, который, в принципе, ну вы такой лидер по характеру. Вы умеете управлять людьми, вы умеете организовать, если это нужно, да, и не важно что, организовать что-то на работе, дома организовать какой-то банкет, день рождения, там, я не знаю, ресторан. То есть вот такие качества, знаете, заставляют вести за вами людей. Люди идут и прислушиваются, даже кто-то, может быть, ну так с упоением смотрит, заглядывает вам в рот, да, ну не в прямом смысле заглядывает, да, а с восторгом вас слушает, с восторгом, может быть, учится у вас, да, потому что вы, в общем-то, и мастер своего дела. У многих может проиграться, что вы, ну, такой мужчина рукастый, да, вот как говорят, мужчина с золотыми руками, который много чего может, много чего умеет, начиная там от какой-то мелкой поломки, да, заканчивая, может быть, вы там самолеты даже умеете ремонтировать. Ну, понятно, я немножко утрирую, но вы поняли, да? Также я вам скажу, мальчишки, что у вас есть магические способности. Это опять-таки уже не один раз у нас выпадало в раскладах. Поэтому обратите внимание, я думаю, вы уже многие на это обратили внимание. У вас могут быть либо же такие, знаете, обостренные ощущения, интуиция по-простому. Вы можете что-то сказать, как бы невзначай, да, а это потом сбывается. Кто-то из вас может увлекаться Таро, да, пусть это даже не профессионально, но вы можете чувствовать, что вас все больше и больше тянет к Таро, либо же целительство, да, поскольку это общий расклад, у каждого, конечно же, будут свои наклонности. Но если вы будете это развивать дальше, вы довольно неплохим мастером можете стать. Вы человек довольно активный, может быть, даже здесь много людей, огненных знаков зодиаков, да. Ну и, конечно же, огненные люди, они вообще по природе такие активные, страстные, хорошие любовники, постоянно что-то делают, куда-то мчатся. Это не про людей, которые просто валяются с, я не знаю, с бокальчиком, там, с рюмочкой чая на диване, нет. Вы человек движения, вы человек действий, да? Вы не бла-бла-бла, вы не пустомеля, вы исключительно показываете вот свое отношение к людям,
к любым, да, не только к женщинам, вообще вы проявляетесь в поступках. В вашей жизни был любовный треугольник. У кого-то проиграется, что женщина ваша ходила налево, у кого-то, может быть, проиграется, что был период, когда вы ходили налево, да? Ну так, по-честному. Помним, что это общий расклад, поэтому у кого что резонирует, можете написать, кстати, ребят, вот у вас какой был треугольник, но по-честному. Женщина у вас была в треугольнике, да? Ну, привела, вернее, вас в треугольник. Либо же вы привели женщину в треугольник. Ну, то есть у вас была, может быть, любовница, если так по-простому. Но я вам, знаете, что скажу? Вот вы такой человек, который... Ну, вы просто так не будете изменять никогда. Вот если вы вдруг, да, однозначно у кого-то была измена из вас, да, я не говорю, что у всех. Но если вы любите по-настоящему женщину, если вы чувствуете отдачу, вы никогда не пойдете налево. Даже на дне колоды у нас показано, да, вы, если любите, вы всецело отдаетесь женщине. Это если уже вы видите, что все, либо же вам изменили, вы можете изменить в отместку, либо же вы понимаете, что все, отношения рушатся, и вы больше не нужны. И как бы вы ни старались, ну ничего не помогает, ничего не спасает. Тогда вы от отчаяния даже скорее можете где-то там гульнуть, да, и то это не принесет вам особого удовольствия. Может быть, даже кому-то и мерзко будет после такой измены. Поделитесь, ребят, у кого были такие действительно вот мерзкие какие-то неприятные ощущения после измены, да? Потому что противно даже перед самим собой. Вот предаешь как будто самого себя. Знаете, мне вот нравится мнение некоторых мужчин, которые говорят, что почему я должен изменять своей женщине, да, это как изменить самому себе. Я же ее выбрал, это мой выбор, да, вот почему я должен предавать. Ну, такие слова дорогого стоят, конечно же. Поэтому, ребят, я все-таки склоняюсь к тому, что если у кого-то и была измена, это не потому, что вы такие гуляки. Нет, это какая-то безвыходность, это отчаяние. Может быть, даже назло кто-то сделал, потому что уже женщина изменила первой. Ну и давайте-ка смотреть, мои хорошие, кто же к нам пришел сегодня на расклад, кто же в восторге от вас. Ох, вы любвеобильный. Знаете, мне почему-то идет такая информация, что вы не только страстный, но вы и любвеобильный. То есть вы, если любите, вы просто задушите своей любовью. Ну, в хорошем смысле слова, да? Вы настолько растворяетесь, что это капец-капец. Ну, смотрите, к нам пришла сегодня на расклад женщина. Ну, она такая... Она непростая, в принципе. Она дама с характером. Она такая продуманная, она логичная. Я просто сейчас буду вам описывать ее, да, а вы, ну так, каждый анализируете, где вы с кем общаетесь, да, потому что к месту мы не привязываемся. У кого-то эта женщина может на работе быть, у кого-то где-то в командировке, по соседству, ну то есть, да хоть и продавец в магазине, где угодно может быть. Женщина может быть эмоционально такая сдержанная. Я не скажу, что она стреляет глазками, но она, знаете, почему вот эмоционально холодных людей тяжело раскусить, да, что она чувствует. Она, может быть, в душе пылает и горит от страсти, но внешне вы никогда этого не увидите. Ни один мускул не шелохнется на ее лице. Вот она такая сдержанная, но она настолько давно уже в вас влюблена. Она среднего возраста. Она, ну, она не толстая однозначно. Она либо же, ну, такого стройного, может быть, среднего телосложения. Она неспешная. Она такая, знаете, я не скажу, что она особо прям общительная, хотя она довольно умная, развитая женщина во всех смыслах слова, да. Я не скажу, что она из тех, которые там будут бэкать-мэкать, как говорится, да, и двух слов не свяжут. Нет. Вот просто она какая-то, ну уж слишком сдержанная, да.
Ей очень не хватает мужской какой-то защиты, поддержки, да. В те минуты, когда вы с ней общались, да, может быть, кто-то даже переписывался, не забываем про общий расклад, поэтому, в общем-то, чтобы даже не повторяться, вы всегда можете знать, что у кого-то это может в жизни проиграться, у кого-то в переписке женщина, да, просто вы вот так прикидываете, кто она. Вот она как будто всегда ищет шанс найти достойного мужчину, потому что, ну вот как-то не везло ей на мужчин, у нее тоже проигрывался в жизни любовный треугольник, она знает, как это тяжело, когда тебе предают, когда тебе делают больно. Но вы, да, почему она в вас так влюбилась, скажем, да, в восторге? Во-первых, ей импонирует вот как вы, вообще как вы себя держите, как вы себя ведете, да? Потому что вот даже когда вы общаетесь, это одно. Но она ведь-то читает между строк, какой вы человек, да? Вот вы общаетесь обо всем и ни о чем. Вы рассказываете, может быть, свои какие-то жизненные такие обыденные истории. Но она впитывает, как губка, ваши цели, ваши настрои, какой вы, кто вы, что вы. И, в общем-то, ребят, это каждая умная женщина делает. Мы всегда читаем между строк. Вы говорите что-то одно, а мы читаем и понимаем, чем вы дышите. Ей настолько импонирует ваша и мужская какая-то сила. Даже, я бы сказала, вот чувствуется, даже я не удивлюсь, если это по переписке будет чувствоваться, вот сила и мощь такая мужская, да. Вот в каждом вашем слове надежность. Это для женщин очень и очень важно. Вот у нее такое, знаете, ощущение, что за вами можно вот, ну, реально просто спрятаться, скрыться, как за каменной стеной, и, ну, никакие проблемы вам не страшны. Есть что-то в вас такое, что ее просто завораживает. Понятно, что это будет у каждого свое, у кого-то могут завораживать ваши глаза. Кстати, еще может быть опознавательный такой знак. Она может, даже пусть не очень-то многословной быть с вами, но вот взгляд. Обратите внимание на взгляд, как она на вас смотрит. Если вы даже общаетесь по интернету, допустим, там по видеосвязи, вы можете обратить внимание на глаза, на взгляд. Она может даже смотреть на вас влюбленным взглядом, понимаете? Ей импонирует то, что, в общем-то, порой вы бываете жестковатым. Вот парадокс, да? Это то, что я вначале говорила, что ваш характер, может быть, стал более резким, более вспыльчивым. А ей это даже нравится. Вот как-то ее это привлекает, и ей это, ну, показывает, что вы мужчина, который может любого противника поставить на место, да, что вы сильный. Вот через вашу такую, казалось бы, даже, может быть, вспыльчивость, какую-то некую жесткость периодически, вот она это даже как-то в плюсы, да, вот записывает. Ей очень хотелось бы, конечно же, стать вашей любимой женщиной. Но опять-таки, она не из тех женщин, которая будет вешаться. Она не из тех женщин, которые будут какие-то грязные шуточки отпускать, намекать, да, там приглашать в гости. Вот она опять-таки вот воспитана в таких старых, наверное, традициях, в которых многие женщины воспитаны, что мужчина должен делать первый шаг. Мужчина должен там первый, допустим, телефончик взять, пригласить на свидание, еще что-то, да? Поэтому она вот ждет от вас шага. И я вам скажу, среди вас есть те, кто сделает этот шаг. У вас будет какая-то такая, знаете, романтическая посиделка. Это может быть кафе, ресторан, где угодно. Но такая, знаете, будет романтика. Во время этой ну, этих посиделок, назовем так, да, посиделки, как-то оно не звучит, правда? Вы увидите, что эта женщина не такая уж жесткая, какая может казаться. Она потихонечку начнет вам открываться. Единственное, что вот может вас испугать,
это то, чтобы не появился вот ее какой-то то ли бывший мужчина, то ли будет страх, чтобы ее никто не увел, не забрал, потому что она вам покажется, ну, довольно такой хорошенькой внешне. У кого-то из вас точно есть страхи, ребят, я почему еще раз повторяю, да, в принципе, это с расклада в расклад переходит эта ситуация, что есть страх потери, да, чтобы ее никто не увел, не появился какой-то богатенький, да, и не увел. У многих из вас он есть. Поэтому я могу вас заверить, ребят, можете в этом плане даже не переживать. Она из тех женщин, которые, если ставят точку с мужчиной, они ставят ее окончательно и бесповоротно, и уже ничего не поможет. Поэтому даже если бы какие-то были поползновения со стороны там бывшего, да, либо же если это будут новые мужчины, они будут все отшиваться, потому что она знает, что такое измена, я уже об этом говорила, она знает, как это тяжело и больно, поэтому не собирается она не ходить ни к бывшим, ни к новым, ни к каким. Можете просто вообще забыть и отгонять все эти мысли. И как итог, вы можете очень даже легко и просто стать парой. Вы будете, конечно же, любимым мужчиной, да, потому что она уже в восторге от вас. Вот она рядом с вами, знаете, будет даже чувствовать, как маленькая девочка рядом с сильным мужчиной. И это, знаете, вот потрясающее такое ощущение, когда ты чувствуешь себя рядом с сильным мужчиной, за которым можно, ну, реально спрятаться, да? И неважно, вы там большого роста, небольшого роста. Вот именно ваша такая мужская мощь, ваша энергетика, да, которая в любую женщину вселяет спокойствие, да, что вот рядом со мной ты можешь, дорогая, расслабиться, а я все сделаю, все решу, да? Это потрясающее ощущение. Поэтому смотрите, можете быть в отношениях, и у многих они у вас будут с этой женщиной. Главное понять, кто она, да, если вы поняли, можете написать. Ну и снова десятка мечей, семейная карта. Я вот всегда говорила и буду говорить, что ну не будете вы долго холостяковать, да? Много у нас было разных раскладов. Вы мне периодически рассказываете, боже, в каждом раскладе разная женщина. Ну, во-первых, с кем-то он срезонирует, с кем-то нет, да? Кому-то одна подойдет женщина, кому-то другая. А кто-то, может быть, просто вообще для развлечения смотрит и берет для себя какие-то психологические моменты, да, потому что иногда даю еще подсказки, как психолог. Поэтому, если вы хотите конкретно под вас расклад, это только на личный расклад вы можете записаться. Телефон под видео, если кто хочет записаться на расклад, либо диагностику негатива. Я вам скажу так. Ваша судьба исключительно в ваших руках. Это можно даже сказать не только по сегодняшнему раскладу. Вот я уже их очень много, я уже тысячи раскладов сделала. Я просто вижу, что даже те из вас, кто опускает сейчас руки, вы все равно будете счастливы. Но единственный момент, у кого, конечно, есть негатив, да, но здесь, пока вы его не снимете, ну, опять же, это в ваших руках будет, да, пока вы не сделаете чистку, ну, толку не будет. Как только вы чиститесь, вы сами увидите, как жизнь начинает налаживаться. Поэтому, смотрите, у вас снова падает карта брака. Гражданский, официальный, неважно. Все в ваших руках. Ну и давайте, как я обещала, совет карт. Так, сейчас возьмем колоду. Ой, господи, господи. Снова это жарища. Итак, смотрим, что же вам посоветует Таро. Это будет общий расклад, да, но вы переворачиваете, вернее, не расклад, а совет. Смотрите, ребят, вам поступит какое-то важное известие. У каждого, понятно, оно будет свое. Будьте осторожны. Это может быть известие, которое вы ждали. Причем в большинстве случаев это может отыгрываться по работе. Здесь где-то подвох.
где-то есть обман. Может быть, вы ждете, когда вас там одобрят, допустим, на новую работу. Может быть, вас пригласят еще куда-то. Может быть, кто-то контракт хочет заключать, там, я не знаю, договора какие-то. Вот будьте очень и очень осторожны, потому что где-то здесь подвох, где-то подстава. Хорошенько 100 раз все взвесьте. Понимаете? Для тех, кто, допустим, не хочет менять работу, да, давайте мы сейчас. Для тех, кто не хочет менять работу, смотрите, в вашей жизни будет какое-то знакомство, но это не про то, что я говорила, это будет немножечко другое. К вам будет, ну скажем так, клеиться женщина, которая исключительно будет в каких-то таких, знаете, то ли в корыстных целях. Женщина, которая... Ага. У кого-то это может, кстати, проиграться бывшая, ничего себе. Бывшая с примирением может проиграться. Смотрите. Либо же, поскольку это общий расклад, поясняю, либо же эта бывшая начнет с манипуляциями проявляться. Ну, типа, я хочу помириться, дорогой, люблю, не могу и все такое. Либо это может подкатить какая-то женщина, ну, такая легкого поведения, назовем ее так, да, опознавательный знак. Исключительно просто либо провести время, либо же, чтобы немножко пороманить, но раскрутить вас, поэтому будьте осторожны. Я не буду сильно углубляться, да, здесь исключительно финансовый мотив. Хоть бывшая, даже если это проявится, хоть новая какая-то, но это не эта дама из расклада, ребят, не путайте. Это какая-то такая легковушка, назовем ее так, да? Уже очень активно она может вас начать добиваться. Нет, вы ее не пустите в свою жизнь. Ни бывшую, ни эту, ну, дамочку с трассы, назовем ее так. Поэтому, мои хорошие, вот такой сегодня был расклад. Кому понравился, ставьте лайк, подписывайтесь на мой канал, делитесь видео с друзьями и всем пока!